Если вас замучил кашель, сейчас я вам покажу супер лекарство из 3 ингредиентов, которое, если вас кашель уже больше месяца мучает и не проходит. Берем луковицу одну, такой вот зубочек чеснока, правда он подрос немножко, видите, пророс, ничего страшного, и стакан молока. Сейчас все это перемелим и покажу, что дальше будет делать. Кинули лук туда, давайте сюда молоко выльем. Пимпочку налилось. И сейчас будем делать. Будем делать ставим и начинаем колдовать. Так, видите, так вот получается. Ух, как у нас пенится тут. Так, и теперь это все выливаем в кастрюльку. Я такой взял чугунок. Сейчас будет такая супер лекарство от кашля. Если слышно, как он. Видите, как шипит. Вот, поставили на огонь. И теперь ждем, пока оно у нас закипит. Измельчитель, видите, обычный, китайский. Такие вот ножички тут. И он мелит все. И мясо, и орехи, видим, и лук. Все он мелит. Кому нужен такой китайский измельчитель, ссылку я скину в описании. Вот как только начинает закипать, на самый мелкий огонь. И накрываем крышкой. И пускай она у нас томится тут. Где-то посмотрим, полчаса пускай потомится, посмотрим, что у нас там будет получаться. 15 минут прошло, уже посмотрел, уже готово. Так что 15 минут хватит. Выключаем теперь. И пускай она так еще постоит, потомится тут. Я пью это лекарство от кашля не по ложке, как советуют другие, а по трети стакана. 3 раза в день за 20 минут до еды. Здоровья всем. Пока-пока. Пульсоксиметр за 190 рублей на Алиэкспресс. Ссылка в описании.